Углы в меч вставляется. А, -а, а, так, а чем не поплохело? А вам не кажется, что в моей лошади Какой-то мужчина сидит? Мужчина, вы зачем в мою лошадь сели? Может, вы отойдете? А, или это ваша лошадь? А вам там удобно? Вы какой-то странный. Я лучше пойду. Потом пошел в сторону сада. Следы сапог. Мужские большого размера. Валуев. А? Валуев? Да ну нахер, чел. Ты самый ищи своего поджигателя. У меня дела. Я пошел. Ну, еще и летающий козел. Слышь, ты, козел летающий. Что ты там забыл? Пухтит он там стоит. Слазь давай. Поехали. Слышь. Алло. Только никак и ладно? Сейчас не время. Так, говнина. Слазь, сказал. Как тебя достать? О, я тут, кстати... Тундучок нашел. Это, говнина, слезь, пожалуйста. Латва! Ты, ты же рыба, а не птица. Алло. Падла. Слазь. Как на тебя залезть теперь? Ну ты помойка, а? Ничего не делай? Нифига у чувака работа. Воздух забивать в доску. Нашел что-нибудь? Да, я нашел чувака, который забивает воздух в доску. Как тебя? Чел, не устал? Сколько зарплаты у тебя, слышь? Я тоже хочу такую работу. Я хочу такую работу, серьезно. Офигенно стоишь воздух вколачиваешь. Так, хватит там попошиться. Ты пол не видать. Сейчас твою бабушке. Успокою ее. Ну-ка, ну-ка. Давай, Басков. Лупцани. Золотая чаша, золотая. Наполняет ароматом чая. Понравилось? О, Я дико извиняюсь, я вам не помешал. Мужчины. Я, конечно, не осуждаю. Всяко бывало. Но вы бы хоть как-то ширмочку, что ли, прикинули. Все-таки дело-то интимное. Знаете ли, не каждый... Не каждый готов и наблюдать. Чел, но уже заканчиваем. Ну я пройду, ладно, вы не против? Спасибо. Что он делает? Это что сейчас было? Значит так, это что я хотел вам показать? Упражнение на на, на бедро, значит, садитесь вот так вот. И ходите вот так вот, значит, это упражнение растягивает, значит, поверхность бедра. Очень неприятная сразу свежесть такая организовывается. Так вот, если ходите вот так вот, вот так вот. Так вот, если ходить, стоять, то все очень-то неплохо. Ну, давай пообщаемся. Ага. О. А, О. А, О. А, а, так а, а? а она чё? А, да ты чё? А он чё? А, Серьезно? Интересная история а, Да ты что? А, и она тоже? А, Серьезно? Ну, интересная история. Потом расскажешь еще раз. Давай.